Сергей Михалков после победы. Спасли ли однажды дети? Окна все затемнены, а проснулись на рассвете в окнах свет. И нет войны. Можно больше не прощаться, и на фронт не провожать. Будет фронт возвращаться, мы героев будем ждать. Зарастут травой траншеи на местах былых боев. С каждым годом хорошее станут сотни городов. И в хорошие минуты вспомнишь ты и вспомню я, как от вражьих полчищ лютых очищали мы края. Вспомним все, как мы дружили, как пожары мы тушили, как у нашего крыльца молоком парным поили посидевшего от пыли утомленного бойца. Не забудем тех героев, что лежат в земле сырой, жизнь отдав на поле боя за народ, за нас с тобой. Слава нашим генералам, слава нашим адмиралам, слава и солдатам рядовым, пешим, плавающим, конным, утомленным, закаленным, слава павшим и живым. От души спасибо им.